Друзья, в Выхлоп Эксперт приехала машинка очень необычная. А почему она необычная? Потому что у нее красивый внешний вид. Эти банки делаем, кстати говоря, мы, и они самого высшего качества, из нержавейки. Вот здесь приехала машинка, вот такая, с такой красивой трассой. И здесь мы ставим резонатор из нержавейки, и внутри находится резонатор Гельмгольца вдобавок. То есть вы раньше такой, наверное, даже не видели, не слышали, что бывает резонатор. А вот он бывает, и его делаем мы. Поэтому приезжайте в Выхлоп Эксперт, и мы вам сделаем качественную работу на наших компонентах.